Всем снова здрасте, это снова вы, это снова я, и сегодня речь у нас пойдет и о ножах, и о том, что с каждым из нас может случиться. Мы можем все, отправляясь на майские праздники, забыть протерять, просто не обратить внимания на то, что жидкость для розжига углей закончилась. А где водка-то? Соответственно, мы сегодня посмотрим, как обычный рядовой нож, вот сегодня нас сопровождает Steel-Wheel Druid 290. Как обычный, самый что ни на есть стандартный ножик, поможет вам решить эту такую достаточно щекотливую и насущную проблему. Многим интересно, будете по-любому спрашивать, поэтому сразу все расскажу. Нож Steel-Wheel Druid 290 поставляется вот в таких вот кожаных ножнах. У них один единственный нерегулируемый подвес. Ну и как бы учитывая, что это складень с очень удобной клипсой, я на самом деле не понимаю, нафига ему эти ножны. Данный нож не является холодным оружием по причине того, что это складной нож с длиной клинка до 15 сантиметров. Кто не помнит, по какому признаку это все дело оценивается, открываем ГОСТ ножи разделочные шкуросъемные, пункт 5.2.1. Соответственно, прежде чем приступить к его истязаниям, проверим его по нашей стандартной системе оценки ножей. Сначала оцениваем заводское состояние из коробки на предмет заточки. Первым делом, кто-то говорил, что есть какая-то разница, первым делом проверяем его на листе стандартного А4. Абсолютно чистый срез, без намека на махру. Кто-то говорил, что А4 режется труднее, чем глянцевые листочки из журнальчиков. Второй момент. Куда более сложное испытание для любого ножа – листик газетный. Смотрим. Тоже как по маслу. Чуть усложним задачку. Помнем его. Вгрызается люто. Ну и третье испытание. Посмотрим, насколько комфортно он бреет. Ну, как видно, чистота абсолютная, волосы отскакивают. Так, а против просто та же самая фигня. Тот же самый результат. Заточка 9 из 10. Следующий момент. Крепость замка и конструкции в целом. Из коробки нож не подает никаких признаков люфта. Но понятное дело, что худенький лайнер нужно отдельно тестировать, поэтому мы этому обязательно в конце уделим время. Сейчас пока сложно оценить крепость конструкции. Учитывая авторитет производителя, просто доверимся, что он должен нас не подвести. Следующий параметр – это коррозионная стойкость материалов. Сталь здесь используется N690CO, и ее ближайшие аналоги – это 154CM, VG10 и всем хорошо известная 440-я. Поэтому можно смело утверждать даже до начала ее тестирования, что хорошо держит заточку, высокая ударная вязкость и очень неплохо сопротивляется коррозии. Следующий немаловажный параметр – вес. Вес у этого ножа 180 граммов без учета дополнительных ножен, поэтому для комфортного ношения что в городе, что в лесу он очень неплохо приспособлен. Следующий параметр – общие габариты. Длина клинка 93 мм, что для комфортного использования в городе более чем. В лесу, конечно, может быть кому-то маловато. Общая длина 225 см, что соответствует стандартным размерам обычного такого юзер-френдли ножа. Самое то. Какая катана, это, блин, до копье не тянет. Да, это же 2 метра, это же весь мой рост. Следующий момент. Удобство ношения в лесу и в городе. Для города, прямо скажем, подходит на 3 из 10. У него прорезиненная рукоять и действительно мощненькая клипса. Он на карман садится достаточно туго. Чтобы его утопить абсолютно до полного края, потребуется приложить силу. Не менее силу большую придется приложить с выдиранием штанов, чтобы его извлечь. То есть в городе лучше поискать другой вариант на EDC, это объективно. А вот в лесу идеально. Хрен протеряешь. Ну, вы поняли, на чем я запнулся. Следующий важный параметр, который у нас состоит из 4 пунктов – понтовость. В первую очередь рассматриваем цена вопроса.
Цена вопроса в магазине SLD.ru сейчас установлена 6990 рублей, то есть без 10 рублей семерочка. Вполне приемлемая цена по нашим нынешним временам с учетом курса доллара для хорошего EDC-шника. Следующий параметр – бренд Steel-Wheel. Годный, всем хорошо известный товарный знак, отвечающий качеством за свои изделия. Это я говорю не потому, что мы амбассадоры, а потому, что так оно и есть. Не найдете вы хреновых отзывов на продукцию Steel-Wheel. Но, учитывая, что часть продукции производится в Китае, понятное дело, что есть у некоторых скепсис. Поэтому объективно, если бы это была китайская версия, за понтовость 5-6, 7 с натяжечкой. Но учитывая, что это чистая Италия, вот конкретно эта модель там производится с этой сталью, это можно дотянуть и до 8. Следующий момент по части понтовости. Оцениваем серийка это или кастом. Чистая серийка, поэтому 4, 5, 6, не суть важно, тут достаточно сложно определиться от 0 до десятки, такой разброс, что там фиг угадаешь. Сами определяйтесь, это серийка. И крайний заключительный момент – внешний вид ножа. Внешний вид всем своим, пардон за тавтологию, видом вселяет уверенность. Да? Ну да. Ломовитый, очень надежный нож. Поэтому, опять же, давайте определимся, вместе выработаем всю эту подход к этой оценке. 7, 8, 9. Итак, закончили с самим ножом, переходим непосредственно к сути проблемы. Приехали вы, значит, на пикник, и обнаружилось, что забыли розжиг. А водки ни слова! Самое простое, что можно сделать, это развести костер из подручных средств. Во-первых, от угля пакет можно, не мудрствуя лукаво, спалить от него, чтобы затлели угли. Раз вариант. Второй момент. Если вы отдыхаете в людном месте, тут уже поможет и облегчит ситуацию нож, можно отправиться к вашим ближайшим соседям и при помощи дипломатии, шантажа и угроз одолжить у них немножко розжига. Многие из вас помнят старый проверенный способ. При помощи ножа даже в зимнем лесу можно найти курящего грибника, забрать у него сигареты и зажигалку и при помощи них развести элементарный костер. Ну а если серьезно, при помощи ножа можно значительно облегчить и, самое главное, разнообразить такую рутинную процедуру, как разведение небольшого костерка. Сейчас покажем, как именно. В первую очередь, что необходимо для разведения костра? Мелкая фракция щепы. Мы исходим из того, что отдыхаем недалеко от города, поэтому находим какую-нибудь деревяшку или просто от пня какую-нибудь веточку откалываем. И первый способ, как добыть щепу. Вертикально ставим непосредственно предмет, на который будем воздействовать. В него же вертикально режущей кромкой нож. И легкими ударами тяжелой колотушечки мы добываем нужную фракцию. Один из недостатков этого способа, то что это просто банальщина, ну и плюс иногда могут отлетать эти щепки в разные стороны, потом задолбаешься собирать. Есть еще один прикольный способ. Единственное, имейте в виду, ребят, если вы работаете складным ножом на процедуре батонинга, не закрывайте свой лайнер. Пусть он висит в свободном состоянии. Ставите нож, рукоять висит на каком угле ей будет комфортно, и работайте просто по клинку, чтобы в момент, как это по-английски, импакт называется, воздействие, чтобы на лайнер не шла нагрузка, иначе вот таким макаром раздолбаете любой нож. Следующий момент. Мы можем найти какой-нибудь пенек. Главное, не жертвуйте, пожалуйста, живыми деревьями. Пусть это будет уже почившая и дорабатывающая свой век древесина. Вгоняем нож, режущий кромкой вертикально. Расщепляемый предмет ставим на... давайте вот какой стороны? Вот этой. Ставим на нож также вертикально и, воздействуя, опять же, легкими ударами тяжелого предмета, добываем необходимую фракцию. Ну, какая красота получается. Для достижения максимально мелкой фракции можно прибегнуть к особо ювелирному подходу. Кладем нож горизонтально. Как видите, здесь осталось очень небольшое количество места, где может нож зацепиться. И даже при вот такой установке велика вероятность, что нож может просто режущей кромкой соскочить. Поэтому кладем нож горизонтально. Устанавливаем на середину режущей кромки, середину границы этого поленчика. Восстанавливаем вертикально и просто немножечко постукиваем. Нож заходит аккуратненько, и дальше можно доработать легкими ударами просто о любую поверхность. Смотрите, какая красота получается.
Еще один вариант добыть более мелкую фракцию из крупной щепы, это положить щепу вертикально на какую-нибудь устойчивую поверхность. Главное, чтобы поверхность не было жалко, может быть это какой-нибудь пень, вот лежащее дерево. Устанавливаем нож от себя, самое главное лезвие, и легкими ударами тяжелого предмета добиваемся раскалывания щепы. Я не буду, просто пожалеем наше время. Вот таким макаром доводим нож до полного проникновения и разворотом режущей кромки ее раскалываем. Следующий шаг в разведении костра: вам понадобится еще более мелкая фракция в виде стружечек и опилочек для того, чтобы, допустим, от огнива, если вы не нашли курящего грибника в лесу, чтобы даже от огнива что-то загорелось. Соответственно, можно это сделать классическим, стандартным, скучным способом. Вот таким макаром, распушая веточку. Но мы же делаем видео о том, как разнообразить этот рутинный процесс, поэтому протыкаем дерево насквозь, втыкаем дерево в мертвое дерево нож режущей кромкой вверх, и той же самой палочкой можно это дело все куда веселее и автоматизированнее сделать. Этот рутинный процесс можно еще больше разнообразить, выбирая положение режущей кромки и высоту, которая вам удобна, под свои конкретные нужды. Можно режущую кромку отвернуть от себя и теми же самыми движениями, принципиально мало чем отличающимися, набрать такое количество стружки за очень короткий период времени, которое вам нужно. Вот этот вот набор простых житейских хитростей поможет вам разнообразить достаточно рутинную процедуру разведения огня и спокойно, даже если вы забыли розжиг, отдохнуть, пожарить мясо с друзьей, семьями, да. Но всем же интересно не столько, как построгал нож, он обязательно бы справился с этой задачей. Давайте посмотрим, что с ним вообще после этого стало. Само собой, нагрузки на него пришлись далеко не запредельные, но тем не менее поработал по грязным деревяшечкам, пару раз упал, столкнулся с грунтом. Посмотрим на состояние режущей кромки. Состояние по уровню махристости, поверьте на слово, ничем не отличается. Одели очки, молодцы какие! Всех учим соблюдению правил техники безопасности, да? Ты раздолбай! То же самое испытание на газеточке. Ничего. Ни звука, ни сопротивления, ни махры. Ну и, само собой, дальше я брить не буду, поверьте на слово. Бреет. После всех тех воздействий, которые на нож пришлись, насчет люфтов можно абсолютно не сомневаться. Не появились. Клинок как работал, так и замечательно работает. На этом на сегодня все. Отправляясь на майские праздники, не забывайте жидкость для розжига, и да пребудут с вами шашлыки с характером. До новых встреч!